сейчас такой поэтический музыкальный десант. Вот человек, да, человек с букетиком, вот как вот к середине всего этого действия еще остались нерозданные букетики, не врученные. Да, вот сила воли у человека. Господи, дождался. Светка, я первая, да? Пираточки мои! Капитан наш, пиратский. Все дело в том, что мы с упоением вспоминаем Новый год. Вот, когда мы получили... Мы на этом не заканчиваем, но в Мы этом году будем надеемся, что продолжать. какая-нибудь маленькая курица несушки будет. Слушай, давай поменяем. Да, я только скажу. Давай. Вот. И, так сказать, вот что называется, выпусти, да, обезьяну с гранатой. Нас выпустили, мы теперь назад не хотим. Вот, поэтому нам очень хочется поздравить нашего капитана. Вот, она сегодня без тазика на спине. Но, тем не менее, так же прекрасно. Да. Птица. Петь я не буду, я потом стихи прочту, да, но как бы вот общее. Я так просила, у меня куплет про Нотика, ты же знаешь, да? Вот. Я не отдала. Она не отдала. Вот. Я сама получила. Иришек, микрофон. К этому, лучше к этому. К этому? Нет, вот. К этому. Но я музыки не знаю, это учитель. Сережечка, я знаю, что ты музыки не знаешь, я сама ее плохо знаю, но если я начну, а ты попробуй, мне подыграй. Вот, может быть, кто-нибудь видел фильм «Директор», Ириша, «Директор» фильм, и там такой на балалайке, они там все четко танцуют, и один на балалайке выходит. Не, у меня немножко не так, я же чувствую. Вот послушай, я же за окошком ветер, зонтики срывает, ну и фиг с ним, с ветром, нам не до него. У Иришки праздник, Иру поздравляю, крепко обнимаю, и друзей полно. Если б я мужчиной родилась на свете, только бы с Иришкой гнездышко свела. Никаким бы Вася, никаким бы Петя, никому Иришку я б не отдала. Повезло Сережке, что он Ирку встретил. Я зато спокойна, и она твоя. Что от жизни хочешь, если кто-то спросит, знаю, ты ответишь, сердце не тая, чтобы стороною проходила осень, чтобы рядом были верные друзья. Были верные друзья. Все же будь построже к своему Сереже. Он мужик солидный и чертовски мил, чтоб сдувал пылинки со своей Иринки, чтоб тебя почаще на руках носил, чтоб сдувал пылинки со своей Иринки, чтоб тебе почаще он цветы дарил. За окошком ветер все там обливает, ну и фиг с ним, светом, нам не до него.